братанснова <laughs> дравствут <laughs> Особливого статуса ми приїхали з Маріуполя по перше ми проти демілітарізації. А тут вже по дорозі ми виявили за той статус. То, то знову така зрада ви Розумієте, що то є таке? То просто наш Маріуполь хочуть злити, хочуть здати. Ми цілий рік там воюємо. Ми приїхали зараз в Київ, привезли виставку, показати, що у нас робиться цілий рік. І ніякого статуса Донбас то є Україна. Поэтому мы сейчас приехали на Банковую, чтобы поддержать вас, поддержать правый сектор, вы настоящие патриоты. Мы очень дружим в городе Мариуполе. И Андрей Черен, и Муслим, и Восьмой Дуб, и ваш праведник, когда Дмитрий Ярош приезжает на Мариуполь, он все время встречается с настоящими патриотами Мариуполя. Мы с ним разговариваем о жизни. То, что я сегодня вижу, то, что я сегодня вижу и слышу. То есть мы уже ехали, мы ехали сюда, как бы донести до президента о том, что демилитаризация – это неправильно. Если он говорит, что это правильно, он должен нам сказать, что он нам дает гарантии безопасности Мариуполя. А сейчас сказали что часа два назад, опять на 13-м блокпосту начался бой, минометный, крупнокалиберный минометный бой начался в Мариуполе. То есть говорить о том, что... Ну нельзя с Россией, с Путиным договариваться. Где мы живем? Как мы скидаемся? Никому делать нет. Мы остались вот, вот, вот это все наше. Мы, мы 40, 40 лет, лет да. любили что-то, да, какие-то любили. Фонтурген? Любили наших родных, близких, разбили наши кладбища. И это делают нам из Не знаю, чем мы так виноваты. Дают, вот сейчас дают фонды, фонды, там, дают. там у нас у меня 64 года, мне не надо никакой помощи, мне только 884 года и все, так, а если вы просите со слезами, то дают кашку из кукурузы, дают там такую ячневую крупу, дают пшеничную крупу, в общем извращенское